Ну вот, короче, было шуршание, шуршание, шуршание. Короче, в сцеплении что-то шуршало. Говорят, выжимной, выжимной. Вот выжимной. Ну, он, в принципе, еще нормальный. Есть у меня второй. Такой, ну, какой-нибудь поставлю еще нормально. Так вот, а я думаю, бля, ну выжмешь сцепление и пропадает звук. Думаю, вот это вот направляющая втулка выжимного, думаю, поюзанная. Потому что по валу трется, чиркает, чиркает где-то. Ну, заказал ее, завтра привезут. Вот уже стемнело, бля, до вечера разбирал. Ну и вот, короче, что у нас вскрытие. Вот эта втулка, вот она, вся стертая. Как тут ее посмотреть получше? Вот. Вот она. Вся изношенная, стертая. Вот так вот видно. Вот. И вот она чиркает. Завтра поставлю. Новую, вот тут вообще стерта. Ну и жестянка. Поставлю новую и будет счастье. Будет счастье. Жена снова поедет кататься на любимой Кордобе. Вот. Ну вот такая вот история. Ладно, все. Всем пока.